Подойди ближе, опусти это. Подойди ближе, опусти это ниже. Если говоришь, чтоб я услышал. Космонавты видят, но мне нужно еще выше. Скажи мне, ты тратила 5 лямов в Париже. Посмотри на то, как едем. Как он 10 лет уйдем, но он до сих пор беден. Вижу этих белых и мне хочется. Всех приветствую на канале RT Beaver. Тут мы занимаемся перепродажей техники Apple, то есть это айфоны, часы и прочие аксессуары и так далее. В этом видео мы будем с вами покупать айфоны по очень хорошим ценам, и также я их потом буду продавать в своем городе, то есть в Тюмени цены одни, у нас другие. В общем, цель поездки в Тюмень — это скупить айфоны, закупиться, продать их в Тобольске. Также я пошел в отпуск, это у меня такой мини-отпуск здесь. Я поеду в аквапарк, буду гулять по очень красивым местам, вам все это покажу. Так что следите, выпуск будет очень веселый, интересный, насыщенный. Всем хорошего просмотра. В общем, снял квартиру вот с таким видом. Сейчас закат очень красивый. И вам покажу рум-тур по квартире, которую можно сейчас снять, в принципе, за небольшие деньги. То есть 1700 за сутки. Так что давайте покажу. То есть вот мы приходим, тут такой небольшой мини-коридор. Вот, собственно, тут вещи. Здесь сразу у нас дверь идет в ванную комнату. То есть тут такой душ, зеркало, раковина, стиралка, туалет, в принципе, все, что нужно. Также даже предоставили нам новые зубные щетки одноразовые, там всякой периферии в плане геля для душа, шампуни и так далее. В общем, это такое самое необходимое. Телевизор, небольшой кухонный гарнитур, прям вообще небольшой, стол, 2 стульчика и кровать большая. В общем, с таким видом на Тюмень. И в принципе все. Телефоны будем покупать, может быть, сразу же их тут отфоткаем, может в городе отфоткаем. У меня, в принципе, все для этого есть. Сейчас обменял 14 Pro Max iPhone в Тобольске перед тем, как поехать в Тюмень, на 15 iPhone, и мне еще доплатили 14,5 тысяч. То есть мне достался 15 iPhone за 44 500. Түнде талада біздің балдар әрбір салада көше аралап түн арада жүрміз қалада түнде талада біздің балдар әрбір салада көше аралап түн арада жүрміз қалада. Собственно, вот телефон, на который я обменял 14 Pro Max. Телефон, можно сказать, нульцевый. Есть небольшие царапки по граням, а так телефон хороший, пользовалась девушка. Единственное, аккумулятор уже 94%, хотя им начали пользоваться с октября, но сказали, что пользуются вообще 4 месяца. Так, вот. Первое пользование. В январе. Извиняюсь. Вот, получается 6 месяцев, 7 месяцев он пользуется. На 128. В принципе, телефон неплохой, коробка тоже есть, чек есть, на гарантии телефон остался за 44 500 в таком вот нежно-голубом цвете. Не знаю, выставлять его буду, наверное, тысяч за 60-65, посмотрим, но пока я в Тюмени, я его не буду выставлять. Мне нужен по-любому телефон, в котором я буду искать варианты, ездить, договариваться. И также в Тюмень я приехал на своей машине первый раз в Тюмень своего города по трассе. И теперь не надо будет тратить деньги на такси, чтобы ездить вариантами. Взял, поехал, спокойно купил. И все. Так что всем приятного просмотра. Не переключайтесь, не перематывайте. Будет очень интересно. В общем, у нас новый день. Утро. На часах 9:38. Мы приехали по адресу обменивать вот этот 15 iPhone на 15-ю прошку. На 128. Сейчас ждем человека, обмениваемся, доплачиваем ему 15 тысяч. И так как этот телефон мне вышел в 45, грубо говоря, то получается 15 Pro выйдет мне в 60 тысяч. Я считаю, это неплохо. Выставим его за 80. Попробуем тут по-быстренькому продать. Если заберут в Тюмени. Если нет, то приедем в Тобольск,
и, может, уже цену немного поменяем. Поэтому следите, наблюдайте, что ждем человека и обмениваемся. В общем, обмен прошел успешно. Такой вот теперь у нас 15 Pro Titan на 256 гигабайт, полностью исправный, телефон на гарантии. Его купили в апреле месяце, то есть им довольно-таки немного пользуются, поэтому вышел он мне в 60 тысяч путем обмена. Будем выставлять его за 80-85 тысяч рублей, поэтому такой вот телефон. И сейчас мы поедем в аквапарк. Если получится, то мы вам заснимем какие-нибудь моменты там. Ну, не обещаю, но следите. Написал человек по обмену, обмен на 14 iPhone с доплатой. Я посчитал это более выгодной сделкой, поэтому мы сейчас заказали такси и поедем в самую жопу Тюмени обмениваться на 14 iPhone и доплатят нам 39 тысяч. Поэтому смотрите. Все, прибыли мы на локацию, совершили сделку. Теперь у нас 14 iPhone. Вот, и получается, если посчитать все обмены, я обменивался с 14 Pro Max, обменял его на 15 iPhone, 15 iPhone на 15 Pro, обменял на 15 Pro, сейчас обменял на 14. Получается, что в общей сумме 14 iPhone достался мне за 21 тысячу путем обменов. Поэтому будем выставлять его тысяч за 50, может чуть побольше. И посмотрим дальше. Может, тоже обменяем на что-нибудь выгодное. Вот, и заработаем на этом. Завершение дня. Вот такая Тюмень. Ночная движуха. В принципе, пока иду до квартиры, могу сказать, что сегодняшним днем я доволен вполне. Более чем. День был насыщенный. Отдохнул, в аквапарке покупался, вкусно покушал. Провел время с любимой девушкой. Ну и также получилось заработать денег на айфонах. Собственно, вот так вот я отпуск свой и провожу. То есть не только отдыхаю, но и стараюсь заработать денег. В общем, у нас следующий день. И я вам скажу так, что айфонов на покупку вообще нету. То есть если даже есть, то люди вообще не торгуются. То есть максимум там 1000 скидывают, но не больше. А цены у них стоят, в принципе, которые у нас рыночные. Вот. И сегодня у меня получилось купить iPhone 14 на 128. Аккумулятор у него был 88%, я его взял за 43 тысячи. И через час примерно я его обменял на iPhone 15 Pro с моей доплатой 24 тысячи. То есть вот такой телефон нам достался. 15 Pro на 128 в темно-синем цвете. Телефон полностью исправный, не вскрывался, на гарантии, с чеком. Единственный, аккумулятор у него немного уже слабый, 93%, 314 циклов перезарядки. Трутон работает, полностью исправный телефон, не вскрывался. Такой вот хороший телефон достался нам, получается, путем обмена за 68 тысяч. Выставил я его сейчас за 85. В нашем телеграм-канале я его выставил за 78, по-моему, или 77. Поэтому, ребят, подписывайтесь на телеграм-канал. Если вам нужны телефоны по хорошим ценам, по небольшим, можете у меня заказывать их. Поэтому работаем дальше. Какой телефон сейчас есть у нас? Проблема от тебя к тебе. Ночной Москве. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу от тебя к тебе. Меня уносит проспект. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу по ночной Москве. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу от тебя к тебе. Я лечу от тебя к тебе. Приехали в Мензели, в зоопарк. Сейчас покажем вам животных. Если долго-долго-долго, если долго по тропинке, если долго по дорожке, то подъехать и бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверно, то, возможно, можно в Африку прийти. В Африке реки вот такой ширины. В Африке горы вот такой вышины. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты.
на тропинке встречу я кого-нибудь, то тому, кого я встречу, даже верю, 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 не забуду, буду здрасте говорить. Здравствуйте, реки вот такой ширины. Здравствуйте, горы вот такой вышины. Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты, и зеленый попугай, и зеленый попугай. Ну, конечно, если ты такой ленивый, если ты такой пугливый, сиди дома, не гуляй, ни к чему тебе дороги, косогоры, горы, буераки, реки, руки, ноги береги. Зачем тебе море вот такой ширины? Зачем тебе небо вот такой вышины? Крокодилы, бегемоты, обезьяны, кашалоты. В общем, приехал сейчас после зоопарка за телефоном. Это 14 iPhone на 128 с аккумулятором 88%. Договорился с человеком за 40 тысяч еще утром. Поэтому вот сейчас приехали, ждем человека, покупаем телефон. И все. И потом я вам покажу его. Купили мы 14 iPhone за 40 тысяч. Сейчас покажу, что мы имеем. То есть это такой 14 iPhone, у которого аккумулятор 88%. Телефон не вскрывался, не чинился, у него все отлично. Трутон также есть. Вот, собственно, полный комплект. Кабель даже новый положили. Поэтому такой телефон взяли за 40. Будем вставлять день за 48. Уже в Тобольске, в нашем городе. Также, не отходя от кассы, мы купили сегодня, вот буквально несколько часов назад, такой вот 11 iPhone на 64. А единственный нюанс у этого 11 телефона, у него менялся аккумулятор. То есть там стоит прочерк, шлейф, ничего не перепаивали, стоит ошибка. Вот, а так это полностью исправный телефон. То есть кому не принципиально то, что у него менялся аккумулятор, то в принципе вполне себе хороший телефон. Аккумулятор, кстати, у него менялся на днях. То есть аккумулятор поменяли и сразу же выставили его на продажу. Поэтому такой телефон мы имеем. Забрали мы его за 12 500 рублей. Вот. Следующий телефон у нас такой вот 12. Я его, получается, в черном цвете с чеком. Вот, то есть 12 iPhone на 128. Я его обменял на 11 iPhone, который я брал в Тобольске за 15 тысяч на 64. И, получается, доплатил еще 4800 рублей. Об неисправностях этого телефона это то, что у него плохо фокусирует камера и не работает верхний динамик. То есть динамик мы сделаем. Насчет камеры, я не знаю, наверное, так будем продавать. Вот завтра заедем в магазин перед выездом в Тобольск. Найдем верхний динамик, чтобы поменять, и, возможно, сами поменяем. Может быть, нам его завтра же сразу поменяют. Поэтому такой телефон достался мне за 19 800 рублей. Тоже идет в копилку. И, получается, итоги подведем поездки в Тюмень. Конечно, завтра еще будет один день, но там, я думаю, уже ничего покупать не будем, обменивать. То есть это 14 Pro на 128, 12 на 128, 11 на 64. Также 15 Pro на 128 в синем титане. И 14 iPhone, на который я сейчас снимаю, тоже на 128 гигов с аккумулятором 93%. Вот. И это не все телефоны, которые были в Тюмени. Какие-то телефоны я покупал, обменивал. То есть это был 15 Pro. И, по-моему, все. Вот. Так что такие телефоны, я считаю, это неплохо. Потом приеду в Тобольск, выставлю на продажу, продам и уже вам покажу это все и посчитаем, сколько я заработал на этом денег. Поэтому все. Завтра едем в Тобольск, заснимем немного вам дороги, как будем ехать, и на этом видео уже закончится. Во мне пол-литра водки в доле с марихуаной. Да не, я в норме, я не болен, вали звони. Во мне пол-литра водки в доле с марихуаной. Да не, я в норме, я не болен, вали звони. Танцуй сама. Смотри в глаза, смотри
танцуй сама. Просто не хотел просыпаться. Ты не дозвонилась мне и звонишь моим пальцем. На вопрос, как улыбайся. На должном на как сам. В общем, братва, только в Тобольск приехал, сразу же знакомые купили телефон, это 15 Pro, то есть я брал 14 iPhone за 43 тысячи, обменял его на 15 Pro с моей доплатой 22 тысячи, и получается он мне вышел в 65 тысяч, продал его сейчас за 78, получается плюс 13 тысяч чистыми по приезду в Тобольск, вот прям только приехал, сразу же поехал продавать, вот у меня еще шмотки, тут все лежит в машине, ничего не убрано, поэтому... Работаем дальше, мне это уже нравится. Дорогие зрители, благодарю вас за потраченное время, за просмотр видоса моего. Надеюсь, вы поставили лайк, прожали колокольчик и подписались на мой канал. Также не забывайте заходить в мой телеграм-канал, чтобы купить iPhone, возможно, о котором вы мечтали, по хорошей цене, ниже, чем на Авито, и полностью исправный, проверенный. То есть я покупаю телефон, их полностью проверяю через 3 Tools на месте, на все дефекты. И беру только исправные телефоны. Если что-то беру неисправно, я обязательно об этом указываю в своих объявлениях в телеграм-канале. Так что все, всем спасибо за просмотр, всем удачи, до скорых встреч.